у собачек, вот у рыжего, у пилота, еще у нескольких, которые ходили на речку купаться, может быть, и не из-за этого, но у них появился валирный кашель. Очень такой хриплый. Аж рыжий кашляет аж до рвоты. Ну, я так думаю, что это валерный кашель. Ну, купила антибиотик в таблетках. И сегодня вот начала им раздавать. Несколько дней подаю с колбаской. Они уже слопали, да, рыжий? Ну, рыжий.